Чувствовалось, что продвигаться становится все труднее. Ниоткуда. Когда враг в 50 метрах от танка, орудия врага заставляют замолчать только пулеметы, установленные на башне. Стрюки без защиты. Порой находиться там очень трудно. Пули сыпятся градом. и хочется нырнуть в укрытие. Так себе, пора вниз и спускаешься. Но как только появляется возможность выбраться наружу, нужно выбираться. В четвертом танке Рэд 3 старший сержант Стивен Букер оказался в эпицентре боя. А защитить его могло только пехотное оружие. Сержант Букер стрелял из автоматической винтовки М4, находясь на башне танка а значит враг находился так близко, что все остальное оружие было просто бесполезно. И вдруг слышу крик по рации. Ред 3 подбит. Мы узнали, что Купер подстрелил. Тогда я почувствовал, что дело с нас было уже достаточно. Мы с боем прорвались через город и двинулись в сторону аэропорта. За два часа операции Роу прошел 16 километров по вражескому шоссе и затем по окраине Багдада. К 8 часам они были в километре от удерживаемого войсками США международного аэропорта Саддама. Но дорога блокирована иракскими войсками. Когда мы подъезжали к аэропорту, Перед нами встала стена из бетонных плит. И с каждой стороны по 20 солдат. Объехать преграду было невозможно. Батальон уже знал цену, которую приходится платить за остановку. Лейтенант Боу предпринимает решительные действия. Я велел водителю прибавить газу. Мы должны были пройти через ограждение. Очереди свистели и слева, и справа от танка. Мы схватились за поручни и молились, чтобы все получилось. Когда танк приехал на заграждение, было ощущение, что время остановилось. Танк повис в воздухе. Аура затих от неожиданности. И просто наблюдал. Когда танк наконец приземлился, удар был очень сильным. Мы подзали газу и, на ну, удивлению, удивление, танц продолжал двигаться. Так мы и добрались до аэропорта. К 8.20 утра, после двух часов и 20 минут движения под обстрелом, мы международный аэропорт Саддама. Мы опровергли слова. Коллега, да. времен... Хочешь слушать? Поведение Аллаха а, Я сегодня весь день пью нас чай. Нас а, чай. А, чего? Ну вот, Сьена я же... Ну как, я тебе <связать> говорю. Диета. Могу сладости могу есть, съесть, могу, ну и то, в только в чай. В холодильнике есть шоколад. Ну, спасибо. Это очень беспокоит, когда видишь, как президент США делает решительное заявление о так называемых красных линиях, а потом, когда эти линии переступают, и решительности считают. И рассчитывать на него не все. Сырости не ощущается, так как температура всего 12 градусов. Влажность создает благополучие. Твоя фирма, фирма что вызывает? Ключ к контролируемой почве. Мы хотим, чтобы эти дрожжи и бактерии чувствовали себя хорошо. Для роста им нужна влажность. Рамбовка тоже тебе называет. Тоже тебе подал. Специалистов кто называет? Совокупность множества организмов, которые растут на этих сырах. Некоторые из них нам даже еще не известны. Почему бы не взять вот этот? Можете съесть корку, а можете съесть. Мне нравится сырная корка. Я ее ем. Я тоже это сыр из овечьего молока, взятого у Атары, которая на 99% питается травой. Удивительно, у этой корки очень благородный запах. У меня просто нет других слов. Овечий, ранний. Сначала насыщенный, а затем не очень. Сыр так и тает во рту. Вот что делает овечье молоко. А теперь я овечий. покажу вам, во что может превратиться молоко коров, пасущихся на лугу. Совершенно другой запах. Да. Потому что с этими сырами работают не бактерии, а плесневый грибок. Эти круги сыра завернуты в плотную бумажную ткань. На ней-то и растет плесень. Также ткань помогает замедлить, но не остановить приток сырного клеща. Это, это, плесневый. это естественная часть вызревания сыра. Вот так, это, да, они выделяют особые энзимы. Проще говоря, фитралия. Yes. Они придают сыру аромат. И почему это мне нравится? Сыр, который гадят маленькие жучки. У них замечательный кисло-сладкий аромат. Очень пикантный фон, бесподобный. И ярко выраженный привкус плесени. Попробуйте. Похоже на тост. Тофи, тофи. Почти как карамель, тофи. Да, иногда чуть сладковатый. Да, и он чистый. Я не ощущаю никаких посторонних примесей. Очень вкусный. Да? Спасибо. Вилли – часть растущей армии борцов за свежую местную пищу, которая бы пахла Висконсином. Здесь, на фермерском рынке Мэдисона, можно увидеть много его соратников. Большой список.